Какие-то люди, которые препятствуют работе, нормальной работе, коммуникации. По-моему, не вам препятствуют, а препятствуют им. Я сейчас говорю о том, что происходит с нами. Подождите, с нами ничего не может произойти. Почему? Потому что мы с вами мы ну, с вами, вами пойдем в бой, строим в армию. И пусть мне не только... что. Так, пошел нахуй. Так, Валентина Ивановна, пожалуйста. Пусть не трогает меня. Чего он это сам фотографирует? Я ему морду побью. Нет, на это меня. Я тут никто, это он стоит и улыбается. Ты сейчас, блядь, когда будто улыбаешься. Я эту ко мне, Павел, скажи ему, что да, может, он тут да, тебе сделает. Понял? Да, а то я его сейчас, блядь, погью в Я тут никто, я житель села, и у меня тут свои интересы, вода и, и, и это самое. А, а ведь блядь, фотографирует меня. Что а улыбается? Эта сука сейчас голову обстрелит. Что? Нет. <моркнолет> да. Он так что? Что за что? Что за что? Вот это мы опросили. Я хочу тебя. Я хочу тебя интервью. Я хочу тебя интервью. Одну минутку. Одну минутку. Я тебе попросил. Одну минутку. Одну минутку. Почему нету власти? Меня, например, здесь только. Я тебе сказала, не фотографируй. я тебя, блядь, побьете сейчас я видео снимаю. Я тебе ясно сказала. Идем туда. Да, Скажи этим да, да. людям, чтобы они меня не трогали. Понимаешь? Я тут не таком да, отношения. Иди. Вот Иди. я тебе ясно сказала. Я тебя побью вместе с ними. Журналисты. Да. Я таких журналистов видела в гробу.

А меня ты не маешь права снимать, я не хочу, чтобы ты меня снимал. Я тебя